Дорогие друзья, это я, Даниэль, это канал Огневая камера. Вот мое лицо. Да, мы идем в проклятый лес. Опять, это часть вторая, ребята, как вы все хотели. Ладно, вот этот проклятый лес. Помните, мы нашли там труп собаки? Пошлите, мы должны узнать, что там было. Ладно, пошли, погодите. Ну все, ребята, мы уже близко. Ну пошли в этот лес. Ребята, я, кстати, тут один. Видите? Никого нет. Мне будет очень страшно тут находиться. Фух. Ну, чтобы тут никого не было. Фух. Как страшно тут мне, ребята, находиться. Фух. Фух. Вот это да, как жестко. Если тут какие-то бабушки будут ходить, если, ребята, не на очень сильно буду кричать или натекаться, значит, это, ребята, видимо, или будет реально заповедь. Я не знаю, куда убежать. Ну ладно, ребята. Фух, ладно, пошлите. Нам надо узнать, что тут происходило. Так, ребята, пошлите к той же собаке. Вот как раз она бедная собачка. Ой. Ребята, мне ее очень жалко. Фух. Ее морда. Ее лапы. Но мы пойдем сейчас вот туда, ребята. Вот туда. Там, походу, живет ведьма. Или что-то такое. Что-то такого. Баночки лежат. Я вот должен... Блин, как ёбры болят, ребята, простите. Мне что-то больно за ёбр. Походу, она тут копала, я не знаю. Ой, ребята, видите? Какой-то домик вот он. Мне кажется, что это ее дом. Слушайте, она там просто накрывается, походу, и спит. И еще что-то. Это еще жутко будет. Если что, мы узнаем, что она... если она узнает, что мы там были, она уже очень плохо будет. О, Господи. Походу, она тут все уложила на части, ребята. Фух. Пошлите прямо к этому домику. Блин, я боюсь, что... Вы видите, там темный силуэт. Там, блин, мне походу страшно. Фух. Ладно, пошлите. Не надо уследить чьи-то. Ну ладно. Нам надо как-то реально узнать. Надо очень сильно узнать, что скрывается там. Блин, мне кажется, ребята, что этот силуэт приближается. Или это не силуэт, может, я не знаю. Может, угол. О, Господи. Что это вообще там? Ребята, что такое? Как мне страшно находиться здесь. Что-то такое. Фигня какая-то, ребята. Не понимаю, что тут. Ребята, тут такого еще не было. Что там вообще такое? Я ничего не понимаю. Фух. Жестко. Ребята, если я сюда приду, или тут может на этой палке висеть голова, значит тут это жестокая, походу, ведьма. Тихо, тихо, тихо. Слышу чьи-то звуки. Не важно. Блин, эти штуки какие-то странные. Зачем они здесь? Блин, что-то почку захватила. Ничего, ребята. Всего лишь почку, надо потерпеть, когда идет. Что-то написано. Ну да. Ну как мне страшно, ребята, тут одним находиться. Очень страшно. Вот, ребята, ты
том месте, в котором дом ведьмы. Древесина. Можно посидеть. Вот. Можно посидеть. Можно тут даже полежать, круто спите. Видите? Можно полежать. Да, можно полежать, ребята. Круто, ребята. Можно сидеть на этой древесине. Машины едут. Прекрасно, ребята, тут находиться. Как мне туда, ребята, страшно заходить. Я, походу, жопу будет. Ну, ладно. Ну, пошлите, я вам все-таки должен рассказать. Правда, что тут творится. Так, ребята, блядь, я испугался этого звука. Блин, простите за мной. Ой. Ведро какое-то. Ай. А, тут снег лежит. Так, ребята, давайте туда пойду, может, я не знаю. Да, ну, пошлите. Я вам должен все рассказать, что тут должно быть. Тут, ребята, кроты. Помните первой части, мои друзья? Заметили, что тут кроты орудуют? Ну да, и кроты. А тут страшно находиться, могу сказать. Ой. Канализация, ребята. Канализация, я знаю. Пошлите. Какие большие дерево, стволы их большие. Блин. Жестоко, ребята, находиться здесь. В таких местах даже палатку нельзя ночевать здесь. Я вам отвечаю, тут поселилась ведьма. Да. Тут даже... Видите, даже... Я даже не могу камень сдвинуть с места. Погодите-ка. Не могу. Показалось, что там реально кто-то есть. Фух. Что хотите, ребята? Туда пойду? Ну ладно, пойдемте, если хотите. Но туда я уже не пойду, потому что там уже просто такой лес будет. Еще новая штука. Пакет. Фух. Смотрите, какой мох. Мне кажется, что он заражен. Вот, пошли. Фух. Что в конце этой канализации, интересно. Другой выход, я знаю это. И это логично. Пошлите отсюда, нафиг. Не то я не хочу тут находиться. Пошлите назад туда. Ну все, ребята, я уже здесь. Ребята, мне кажется, что это деревья не явно так сделались. Так ветер бы не сделал, я вам говорю. Ай. Фух, пошлите назад туда. Фух. Ай. Что-то рука разболелась, это виноградина. Посидели здесь. Фух. Пошлите. Смотрите, тут даже реально, смотрите, что ведьма творит. Она бы тут бы такое тоже ничего не сделала. Фу. Она бы не такое не сделала, я вам сразу говорю. Пошлите. Как тут жутко находиться, хочу сказать. Вот и тут нахожусь, и в этом лесу.
могу сказать? Я нашел дом ведьмы, а сам ведьму не нашел. Пошлите назад. Ай. Захуя. Блин. Зачем мы тут все, видимо, это делать? Бутылки тоже бы не такой взял. Зачем мне ломать? Что? Блин, погодите-ка. Кстати, что я нашел проволоку? Офигеть. Я нашел проволоку. Тут и ведьма пытается нас проволокой заманить. Тут, да. Я что-то слышу, как будто кто-то ходит и говорит: иди сюда. Прислушайтесь. Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Я слышу, слышите? Иди сюда. Если не слышите, я не знаю, блин, гриб. Ну ладно, пошли. Мы идем обратно. Фух. Все, ребята, логично. Мы находили тут все многое. Мы ничего не подорожали. Труп собаки. Ну что ж, ребята, все. Мы все нашли, что мы сделали. Что мы сделали? Фух, блин. Не так плохо. Очень сильно плохо. Что не нашел никакие почти улики, что делала ведьма. Или нашел, я не знаю. Фух. Ладно. Сейчас я оставлю здесь. Ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на комментарии. И скажите, я могу снять еще одно видео? Заброшка. Там неподалеку есть ферма, она заброшенная. Там есть собаки, я могу снять видео. Она может выйти вам завтра. Или еще где-то. Но это я уже место разглядел. Черт, простите, ребята. Ой, блин. Ну все. Так, давайте пока что залезем и посмотрим. Фух. Сейчас мы залезем, ребята. Вот, ребята, я наверху. И вот это место. Фу. Никого нет. Фу. Я вам все показал, что мог. Фух. Ладно, надо спрыгнуть. Погодите-ка, или я могу еще выйти. Опа. Ну да, смог выйти. Ну все, ребята, эта серия подошла к концу. Ну ладно, спасибо за внимание, всем пока.